Всем доброе утро, с вами Катя Рыжакова, вы смотрите мой видеоблог. Уже проснулась, почистила зубки, умылась, оделась уже. В Лельцах очень холодно, поэтому я одела свою кофточку и штанишки. И сейчас хочу пойти разбудить своего брата, поэтому пошлите за мной. Пойдите. Миша, доброе утро. Посмотри на камеру. Миша, вставай. Давай. Ты такой смешной. Какая прелесть. Вкусно. Ну, как спалось? Скажи всем доброе утро. Доброе утро. Так, ребятки, Миша наконец-то проснулся. Сейчас мы пьем чай и потом пойдем к бабушке кушать, завтракать. Сейчас мы идем с Мишей к бабушке. И, как я уже сказала, что мы там позавтракаем. Возьмем маму и пойдем вместе с Мишей и с мамой к тете Ире. Сейчас я вам все покажу. Заходим к бабушке. Доброе утро. Вас снимает скрытая камера. Доброе утро. Доброе утро. Вот, короче, мы сейчас пришли и будем кушать. Я уже позанималась. Сейчас пойду помоюсь быстренько, сполоснусь, чтобы снять этот весь пот. И потом пойду кушать. На завтрак у меня творог с бананами и сгущенкой. Так, я уже покушала, и сейчас мы опять с Мишей идем Мише домой, чтобы забрать 2 чемодана для тети Иры, потому что она завтра уезжает в Египет, в Шарм-эль-Шейх. Вот, кому интересно. Не помню, в какой отель. Потом принесем ей чемоданы, и я еще должна позвонить папе. После этого, когда я позвоню папе, пойдем обратно к бабушке. Да. Мы. Это Тесса. Познакомьтесь. Ребята, тетя Ира выбрала 2 чемодана. Я думала, что тетя Ира возьмет синий, а Миша коричневый. Вот. Но в итоге она взяла 2 чемодана. Ну ладно. Миша, скажи, пожалуйста, как тебе мои влоги? Ты их вообще смотришь? Да, смотрю, мне нравится. Посмотрел все. Советую. Отлично. И сейчас у нас уже обед. Миша разогрел такой вкусный суп. И сейчас будем кушать. И потом пойдем к бабушке. Прикольная кошечка. Это Фрея. Она скоро станет мамой, хотя ей даже года нет. Вот, но ничего страшного, но она очень красивая. Короче, ребята, я уже покушала у Миши. Сейчас иду уже домой, к бабушке. Моя мама осталась с тетей Ирой, вот, поэтому она сказала за ней не заходить.
И надо еще Зефиру покрасить, поэтому я иду сама. У меня очень плохая новость. То видео, которое я снимала 9 числа, оно у меня не хочет выгружаться на YouTube. И поэтому его пока что нет. Вот. Но я думаю, в ближайшее время все исправится и видео будет в YouTube. Итак, посмотрим, что я сегодня сделала, а что нет. Я прочитала книгу, сняла видео, сняла влог, смонтировала видео и выставить. Но, к сожалению, этого я не совсем до конца сделала. Я смонтировала, но выставить не смогу, потому что, я же говорила, у меня большая-большая проблема с этим. Позвонить папе позвонила, подумать о челлендже подумала, и завтра буду его снимать. Снять видео с утра бужу Мишу сняла, историю в Инстаграм сделала, прямой эфир сделала. Короче, все я сделала, кроме одного выставить видео. Поэтому завтра, скорее всего, буду выставлять 2. И сейчас буду заполнять на завтрашний день, на пятницу. Итак, ребятки, я уже заполнила свой планер, и сейчас я уже включила свет, потому что уже темно на улице. Сейчас буду уже спадки, поэтому подписывайтесь на мой канал, ставьте пальчики вверх, пишите внизу комментарии. Всем спасибо за просмотр, всем до новых встреч, пока-пока!